В эфире новости на БТБ. Здравствуйте! Защитники Донецкого аэропорта не взрывали старый терминал. Информация некоторых СМИ об этом не соответствует действительности, заявил спикер СНБО Андрей Лысенко. По его словам, третьи сутки боевики продолжают штурмовать аэропорт. В атаках участвует также российский спецназ. Однако украинские силовики успешно отбивают все попытки штурма, а нападающие несут большие потери. Аэропорт находится под контролем киборгов, подчеркнул Андрей Лысенко. Всего за минувшие сутки террористы более 40 раз открывали огонь по позициям украинских войск. При этом применялись реактивные системы залпового огня. Об этом сообщили в пресс-службе АТО. Ворожа активність спостерігалась на Луганському, Донецькому, Дебальцівському, Вражеська активність наблюдалась на Луганському, Донецькому, Дебальцевськам, Маріупольському направленнях. Залпи артилерії і мінометних орудий прозвучали на окраїнах населених пунктів Сокольники, Кряковка, Кримська, Артем, Нижнє Тепле, Станічно, луганське Макарова, Трьохізьбенка, Щасті. Гаевка, Пески, Донецк, Авдеевка, Новоорловка, Дебальцева, Новолапса, Николаевка, Павлополь. В районе города Мариуполь ситуация под контролем наших войск. В районе Мариуполь ситуация пребывает под контролем наших войск. За прошедшие сутки в Донецке ранены 14 человек. Из-за боевых действий наиболее пострадали Кировские и Петровские районы. В результате попадания снарядов повреждены дома, инфраструктура и коммуникации. Без энергоснабжения 6 трансформаторных подстанций одна котельная. Без газа почти 3300 абонентов. С утра обстановка в городе существенно не изменилась. Во всех районах периодически слышны звуки взрывов и залпы из тяжелого оружия. Силы АТО уничтожили сосредоточение российско-террористических войск в районе Авдеевки, в том числе и прибывшие туда подкрепление военнослужащих Федерации. Об этом сообщает группа информационного сопротивления. По их данным, трупы раненых вывозили в центр Донецка через Куйбышевский район. Тем временем в город якобы для поддержания порядка прибыли 60 казаков с юго-Луганской области. Однако у них уже возник конфликт с руководством ДНР. Еще одна тактическая группа российско-террористических войск подтянулась в район Горловки. В результате огневого противостояния силами АТО бандиты вынуждены были отойти вглубь своих позиций. За все до российских По оперативным данным, все больше новоприбывших на Донбасс российских наемников отказываются воевать с украинской армией. Цель львиной доли тех, кто сейчас приходит на Донбасс из России, быстрое обогащение за счет грабежа. Ни за какую идею эти люди воевать не готовы. Из-за отказа участвовать в боевых действиях наблюдается увеличение случаев внутренних конфликтов между бандформированиями и так называемым руководством самопровозглашенных ЛНР и ДНР. И в очередной раз российско-террористические войска активизируют свои действия после прибытия так называемого гуманитарного конвоя из России. В составе последнего прибыло 18 бензовозов. Об этом сообщили в ОБСЕ. Там отметили, что это не является гуманитарной помощью. Всего в воскресенье на контролируемую боевиками территорию незаконно заехало 106 грузовиков. В СНБО заявили, что ничего не знают о составе груза. Как и в предыдущие разы, представители Международного комитета Красного Креста не принимали участие в его перемещении. Украинские пограничники и таможенники также не смогли осмотреть машины. Российский гум-конвой – картинка для СМИ. Реальной помощи от них жители Донбасса не получают. Даже те продукты, которые завозятся, забирают боевики. В основном в белых грузовиках как боеприпасы, военная техника и оборудование для боевых действий, утверждают в СНБО. Люди на захваченных террористами территориях все чаще выступают против действий боевиков. Об этом президент Украины Петр Порошенко сообщил в интервью немецкой телерадиокомпании АРД. Он отметил, что жители Донбасса видят, как боевики с оружием грабят и убивают, однако и не пытаются обеспечить элементарные потребности людей. Петр Порошенко подчеркнул, что действия боевиков приводят к многочисленным жертвам. В то же время Украина не только выполняет условия минских договоренностей, но и не остается своих граждан в беде. Ставление людей, которые живут на Донецкую и Луганске, сейчас уже отношение людей, которые живут в Донецке и Луганске к россиянам и особенно к боевикам ужасное. Они продемонстрировали, что не в состоянии обеспечить элементарные потребности людей. Там нет еды, там нет воды, там нет тепла, там нет грошей, потому что они все раскрадены. Там нет еды, там воды, там нет тепла, там нет денег, потому что они разворованы. Там гуманитарная катастрофа. И это в то время, когда Украина, ответственно, относясь к этой территории, не получая оттуда ни копейки, направляет туда газ, электроэнергию уже почти на 700 миллионов долларов. Электроэнергию уже майже на 700 миллионов долларов. Направляет туда гуманитарные конвои, которые везут еду, медикаменты с риском для жизни, с риском для жизни. Президент Петр Порошенко направил поздравления Дональду Туску в связи с вступлением в должность президента Европейского совета. Глава государства пожелал Туску побед в будущих усилиях, направленных на дальнейшую консолидацию Евросоюза, укрепление его международной роли и утверждение мира, безопасности и процветания на европейском континенте. Также Петр Порошенко выразил надежду, что вопросы защиты суверенитета и территориальной целостности Украины, а также поддержка страны на пути евроинтеграции будут находиться среди главных приоритетов деятельности Дональда Туска. Напомню, что бывший премьер-министр Польши сегодня официально вступил в должность президента Европейского совета. На этом посту Туск сменил своего предшественника Германа Ван Ромпея. Он станет первым представителем государства бывшего коммунистического блока, который занял пост президента ЕС. Завтра страны-члены НАТО объявят о начале работы трастовых фондов в помощь Украине. Об этом заявил генеральный секретарь Альянса Йенс Столтенберг. Это станет одним из конкретных решений, которые Блок планирует одобрить в связи с ситуацией в нашей стране. Генсек Альянса отметил, что Россия продолжает подпитывать конфликт на востоке Украины. Москва, как и прежде, предоставляет поддержку военную технику и помощь сепаратистам. Столтенберг подчеркнул, что лучшей помощь в решении гуманитарных проблем Донбасса стали не гуманитарные конвои, а реальное прекращение огня. Поскольку Россия нарушает международное право, то западные санкции против нее оправданы и к ним должны присоединиться как можно больше стран. Газотранспортная система Украины ⁇ вторая в Европе и одна из крупнейших в мире. Общая протяженность магистрали составляет более чем 37 тысяч километров, из которых 120 модернизируют уже в ближайшее время. Соответствующее соглашение сегодня подписали Украина и Европейский инвестиционный банк. Ну а все подробности знает Юлия Боднер. Реконструкция, капитальный ремонт и техническое переоснащение – такое будущее ждет магистральный газопровод уренгой помары ужгород На модернизацию этого участка ГТС Европейский инвестиционный банк выделит 150 миллионов евро. Соответствующее соглашение сегодня подписали премьер-министр Украины Арсений Яценюк и президент Европейского инвестбанка Вернер Хойер. На эти средства планируют заменить две компрессорные станции и 120 километров трубы. В они не надеются, что ее закупят у украинского производителя. Проект экономически обоснован. Он имеет три цели. Первое ⁇ снижение потребления газа благодаря технологии на 20%. Второе ⁇ повышение энергетической эффективности и безопасности украинской газотранспортной системы. И третье ⁇ это экология, сокращение выбросов. Деньги, которые выделяет Европейский инвестиционный банк на реконструкцию магистрального газопровода – это часть общего пакета помощи. Всего финучреждение планирует предоставить нашей стране 3 миллиарда евро. Их направят на развитие экономики и инфраструктурных проектов. Эта помощь будет предоставляться на протяжении трех лет, то есть с 2014 по 2016 год. Это значит, что наш банк на этот период фактически удвоил сумму финансовой помощи Киеву. Эта помощь будет направлена на развитие демократии и экономики Украины. Возможность профинансировать модернизацию газопровода уренгой помары ужгород рассматривают и другие финучреждения, в частности, Европейский банк реконструкции и развития. Этот вопрос Совет директоров обсудит 10 декабря. В случае положительного решения ЕБРР выделит 200 миллионов долларов США. Юлия Боднер, Владлен БТБ. Иллюстрация в действии. В Минобразовании сотрудники сбора следуют криминальные дела относительно должностных лиц, причастных к коррупционным схемам. Об этом сообщил министр образования и науки Украины Сергей Квит. Проверяют и высшие учебные заведения. Так, в результате расследования в Киевском университете культуры и искусства была приостановлена его работа, а филиалы лишены лицензии. Что касается Киевского университета культуры, то речь идет не только о нем, но и о его филиалах. Там очень много филиалов. И мы также лишили их лицензий. Потому что когда мы подняли папки этих дел, аккредитованных у нас, то они оказались абсолютно идентичными. Если взять какой-то региональный филиал, то один и тот же профессор работает полный день в двух университетах. Тот же самый студент числится в двух университетах и так далее самолеты не летают. Немецкая авиакомпания «Люфганза» из-за забастовки сотрудников вынуждена отменить 1350 полетов. Это почти половина всех регулярных рейсов авиаперевозчика. Забастовка продлится два дня и затронет более 150 тысяч пассажиров во всем мире. Пилоты требуют повышения зарплаты, улучшения качества пенсионного обеспечения. В текущем году сотрудники «Люфганзы» провели уже шесть забастовок. Они обошлись авиаперевозчику почти в 200 миллионов долларов. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами и до встречи.